цитаты, я вот этого Гея Балашова не смотрю, но у него есть персонаж сказочный, Катигорошка, он же Валерий Федорович Заужный. Ну что, он доклад делал там какой-то за рубежом, ну на этом английском таком, как у, как у а ну вот это Дубензетей был, very, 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 в общем, он там цитирует. Лучше б тогда по-украинскому читати. Ну зачем вам такой английский? Если вы его не разумеете. Украина насчет мобилизации женщин, если это нужно будет в любое время. Европа в опасности. Виктору Федоровичу, Валерию Федоровичу, лучше вот, молчать он тогда более гармоничен. Чем больше он говорит, тем меньше у него рейтинг. Сразу же вспоминается. Його дисертація у этого Пидрахуя. Як нормально притомна людина, яка кохає Україну, могла спілкуватися з цією потворою. А бачите, дружить з ним. Да? Ну, там же академія сухопутних войск напротив Войта, цього коду проросійського. Если это идет до всеобщей мобилизации женщин, даже КНДР женщин на войну не мобилизирует. Моя же фишка, я занимаюсь историей войн. И, кстати, ну, я приводил вчера пример в Телеграме. Для войны это нормальная практика, потому что открываешь когда любую войну в Википедии, там же пишется, например, иракская иранская Со стороны Ирака 20 стран коалиции, со стороны Ирана 20 стран коалиции. В том числе это, как и корейская война была. Многие знаменитые летчики из Запорожья, с, с Украины, были там герои Корейской войны. Да, во главе с Кожедубом. У меня родственник воевал на стороне Египта против Израиля. Вторая война 1971 года или 70-го. В ПВО на расчете С-75. То есть, если даже Сталин женщины мобилизировал, во Вторую мировую у Сталина была одна мобилизация 300 тысяч, это добровольная, непринудительно. Потому что в войсках требовали женщины для сексуального времяпрепровождения. Как и старшим офицерам, так и младшему составу. Ну, например, одна медсестра там на 20 -х. Ну, такое есть явление в, в, в армии, никуда от него не денется. И Сталин поднабрал 300 тысяч военно-полевых жен. Все. Это так историки это описывают. Но женщин не призывал, как и мужчин после 50 лет. Даже Сталин. У нас уже у заужного руки честно говоря, по женщинам. Если же до женщин дойдет дело, то подписывайте капитуляцию и все. А что делать? Значит, не, не, смогли мы. Женщину надо еще в расход. Что женщина может делать на передке? Вот я хочу у заужного спросить, как человек с окопом. Заужный же уже он всегда был старшим офицером. Ну, окопы для, для него это было далеко. Ну, что она может сделать? С, начинает физиологии прокладок месячных и всего остального, что она может делать там в окопах. Заканчивая, например, просто ей сказать, там, <coughs> она просто в этом окопе умрет. Поднеси, пожалуйста, там поросенка. Но ну, поросенок это выстрел 120 мина. Он весит 16,5 килограмм. Или два ящика нужно поднести поросят. Ну да. 16 умножаем на 2, пусть Пусть еще у Купорка. Сумасшедший. Вот чем больше он говорит, тем, ну, не хочется даже ему иногда и руку уже пожать. Молчите пожалуйста со своим английским. То есть, а потом, будет как у Гитлера вот эти фотки, когда смотришь, э, оборона Берлина, понабирали детей 12-13 лет, выдавали им фаус-патроны, Гитлер-Юген, или дедов понабирали 60 лет, 65 плюс. Понадавали им эти противотанковые ружья. Если докатитесь до женщин, то все уже. Ну, значит, проект Украина закончился. Женка не может воевать. Можно их сколько угодно посетить в Фейсбуке. Там, можно показывать им отдельных женщин, которые ну, ей нравятся. Она хочет пройти это горниво. У меня такая была Тамара. Она, по-моему, медсестра она была. Ну, это исключение из Просто она, она с папиросой сидит из пулемета постоянно стреляет. Ей нравится это. Ну и с нашим э, комуроты водила шашни машни. Ну такая она уже тетка-тетка. На ВДП шла, и не обязательно она была прыгать с парашюта. Ей нравилось прыгать с парашюта. Ну такая баба -кун. Но в целом же женщина не, не вытянут. В штабной работе так их не надо по всеобщему мобилизацию. Они так Штабы женщинами забиты. Они ж родственницы. То есть, например, командир военной части и 27 родственников, женщин, сидят в этих штабах. Вот это учетно-сметная документация. По ГСМу и тому и всему. Ну, просто бред несет и все. Одна мобилизация была у Сталина, И то для сексуальных утех. Да, были там герои, типа, как Трезер... Этот, эм, женщины там, летчицы, как на У2 летали. Вот с Харькова это три, Тризадуб, или как? Я уже забыл, которую лидер партии ПЗЖ обчистил, ему дали 16 лет за это. Узник Еврейской совести Рабинович. <coughs> да. Хрезодуб, Хризадуб. Да, у нее папа был герой СССР, и она, Валентина, Хризадуб, по-моему. Да? В общем, мем месяца для меня это господин Заужный. Хотел сказать безуглый. Буду его назвать, значит, безуглым. Валерий Безуглый. У экс-регионала Кивала это большой друг этого. Заужного, который может быть новым президентом. Жму руку обнимаю. Это что он ему пидрахую за... Защищал диссертацию и в конференциях участвовал. У него пенсия 246 тысяч гривен. Вот видите, он всю жизнь работал против Украины и такая пенсия. Видите, надо работать против Украины, чтобы была большая пенсия. Если ты за Украину, у тебя вообще ничего не будет. И запоминаем, что за улужнице это друг пивалого. И вы все проголосуете за залужного. це не наш батько батька. що мы рабы. Мы всю жизнь жили в крепостном праве. Мы восхищались Лукашенко, у него чистые улицы, мы восхищались, мы выбрали Витю с тремя судимостями, мы выберем из-за Одно и то же. Не поленитесь, изучите военные диктатуры, начиная от Южнокорейской. Как там понижаются права граждан и в каких режимах они живут? Если ну, там везде были практически катастрофы. Южноамериканские военные диктатуры, чилийская, даже южнокорейская. Люди просто жили как он в лагерях. В Южной Корее, не в Северной. Да. Но у нас готовы избрать военного обоенные ципана Военного, Военный здесь заточен на одну. У него два цвета: черный и белый. Все. Дорога прямая, бордюры белые, трава зеленая. А курков не должно лежать. Ты должен быть выбрит и подстрижен. Все. Будьте так жить, все. За несколько недель до вторжения у нас 65% населения были влюблены в Лукашенко. У нас даже когда Лукашенко убивал этих своих студентов в носочках на улицах Минска, наше правительство уже Зеленского качали минудобрения на Одессу белорусские. Там себя убивает наш маршал ПТН Валерий Заужный, Валерий Федорович. Я его не хочу критиковать, но он мне не оставляет шансов. Правой рукой продвижение русского мира, фальсификация выборов борьбы с Майданами и держателем общака Одессы, как пишет пресса, есть Кивава, вон же Педрафуй. И Валерий Заужный вчера выставил кучу фоток, что он везде с этим негодяем пророссийским, везде вместе. Валерий Федорович просто себя урыл окончательно. За него ни одна нормальная людина не проголосует. Тики Петр Алексеевич шоколадный. Фотографируйтесь дальше. <laughs> Спидрахуем. Я понимаю, что у него там баба немерено у Кивалова, но не до такой же уже степени. У нее даже ума не хватает тихоря где-то с ним яшкаться. Так. Все, Валерий Федорович все, крестик. Даже без нолика.